У вас внешность такая необычная, как у генерала, вы случайно не военный? Я, конечно, военный, но не генерал. Ну, я почему-то сразу подумал, что вы военный, я не знаю. А сразу захотелось стать мирно, да? Ну, я не военный. Ну... <coughs> а вы откуда? Вообще сейчас в честь живу. А сами откуда? Из Украины. А, -а, -а. эвакуировались из-за войны. У меня давно в планах было, но война это оконч... окончательно. А сколько вам лет? 18. 18. А как э, к нам относитесь, к россиянам? Нормально. Нормально? Меня лично, меня лично никто ничего плохого из русских не сделал. Лично мне. А вашим близким, которые э, живут там? Моим близким тоже. Мои близкие достаточно умные люди, чтобы вы их Моя семья глупенькие остались, не знаю ничего. Не понял. Ваша семья осталась там или что? Ничего не понял. Не-не-не-не. Мы типа остались до начала войны. В Чехии? А потом уехали. Потому... Да. Нет, нет, нет. В Украине мы сидели, пока, пока не начался угу. Ну, то есть вам, в принципе, все равно, что с вас. Ну, это хорошо, в принципе. Чем больше таких, как вы, будет, тем лучше, на самом деле. Не абсолютно все равно. Я, собственно, если бы вот страна моя была как Чехия, например, или хотя бы как, не знаю, какая-нибудь другая... Ну, будет как Россия, какая тебе разница? Будет как Россия. Ну, не знаю, я в России не был, не могу сказать. Будешь скоро, скоро я и Чехия станет Россией, сынок. Ну что, там мы скоро придем. Ну... Тогда посмотрим. Ну да что смотреть. Как только главное, как только это... ляжет э, да, ваша нет. родина, так и Европа ляжет следующим в течение трех дней. Не, ну уже трех дней не будем же, так. потому что вы, вы уже обожглись этим. В, в Европе некому защищаться. Ну, я согласен, да, европейцы не будут этого делать, особенно Чехи. Особенно Чехи. Поэтому скоро будешь жить в России, не переживай. Мы тебя призовем я в армию. Призов. Ты как раз, ты как раз призывного возраста и пойдешь воевать с американцами. Я, я не, не пойдешь, пойдешь, пойдешь. Это, это не важно. Это абсолютно не имеет никакого значения. У нас, знаете ли, не особенно церемонятся с жителями Украины. Вас в первую очередь будем бросать. в бой. А ничего смешного? Как, как, как пойдет. Да как пойдет как-нибудь. Ты, ты вот из какого города выехал? Из я а, то есть ты недалеко убежал, да? Не, зачем далеко убегать? Ну, до, до Закарпатья мы будем идти долго, но рано или поздно все равно дойдем. А Чехия ляжет в оборота. Я вообще на них не ставлю даже 50%. Ну, готовься до да, отжимайся от пола, готовь, так сказать, вещь вещ, У меня физическая форма хорошая. Учи русский язык чтобы понимать команды командиров таких, как умею, я. умею, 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 Слышу, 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 умеешь. Молодец, молодец. А еще бы лучше, конечно, сведения нам уже сейчас начинать передавать, потому что ваш вот этот Петр Павел, святой практически местами священный, раздражает наше верховное командование своим абсолютно, абсолютно украинской позицией абсолютно украинской. Вот ты, я понимаю, наш человек русский. Нет, не то, что я некоторые. Не знаю, я насчет Петра Павла не интересуюсь. Мне вообще все равно. Да Петра я, Петра я ж только... Павла, это я ж не очень считаю. хорошо. Это очень хорошо. Для нас это вообще шикарно. Чем меньше ты будешь интересоваться политикой и жизнью своей страны, тем лучше для нас. Понимаешь? Конечно, я вообще не интересуюсь. Ну вот я это... и не интересуйся. Оставь мне свой телеграмм, друг мой. А мы, а... Тебе... а мы тебя за то, что а? ты не интересуешься Украиной, будем еще доплачивать. За сведения, любые да нет, полезные. Так, он, так не, надо. не, не, я. Себя, я у меня, мне хватает зарплаты. Ты просто не знаешь, сколько мы будем доплачивать. Поэтому тебе и хватает. Я не продажный человек. Даже, даже если вы мне еще. Да ты уже родину свою я продал. Как это ты не продажный? Ты уже ее продал. Не, родину. Родину я не продал. Родину... Продал. А не да продал, сынок продал. Мне так ты, ты, хотя бы, продал. ты хотя бы деньги за это возьми, сынок. Ты Фу. уже продал, Какие ладно, мы, денег, мы с этим согласны, я и мы куплю. тебя... Возьми, возьми деньги, деньги, говорю. Деньги, потому что они быстро обслуживают голову, голову. Так, дорогой мой, а ты их вкладывай дальше, на, нанимай, так сказать, круг агентуры, расширяй Я ее. Тупой. Я тупой. генералом станешь. А каким генералом? Я слишком тупой. Генералом российской армии. Лучше же быть генералом российской армии. Не Бля, если у вас берут всяких идиотов гениалы, блядь, каких как я, например, то это пиздец. Ну, то, что ты идиот, я мне как раз по импонирует. Понимаешь? Ты будешь легко и ну, качественно ладно, выполнять вы, мои приказы. У вас же страна такая, тупая, Так и Чехия скоро такое будет. Вот благодаря таким людям, как ты, она такое станет. Я тебе за это благодарен. И предлагаю сотрудничество. Да не буду я сотрудничать, вы понимаете, ну, чего что вдруг? ни с украинской, ни с российской. Про я украинскую, буду, про, буду, про, про я украинскую буду, я буду. уже понял. Да, ну я вообще ни с какой не хочу сотрудничать. А да мы обычно, меня, когда приходим, сынок, скажи, мы обычно, а когда что? приходим... Я мы... себе пулю в лоб ебну. Так сразу, дай, в лоб, так ты сразу ебну, давай, не, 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 не задерживай. Сразу, пока, пока, меня никто не, не задерживай, не задерживай очень. Мы, мы с тобой, друг мой, ведем практически официальную беседу. Я сейчас нажму кнопку записи и считаю, что это приглашение в армию, в российскую. Хорошо, но я же согласия не даю. Это плохо. А когда у нас не дают согласия, у нас происходит действие, связанные с мобилизацией на оккупированных территориях. А, ну да, полевые военкоматы и мобилизация на оккупированных территориях. Так-то по согласию контракт бы заключили, а так просто пойдешь в окоп на ближайший участок фронта мясом, мясом, друг мой, мясом. Вот, видишь, сам, сами признаете, что у вас о мясе. Ну так и что? Я тебе предлагаю контракт, чтобы, чтобы ты был не мясом. Да нет. Какая Тогда... разница? Меня и так и так убьют. Ну с таким отношением к жизни возможно, безусловно. С таким отношением к жизни что может, так... может тебе и не стоит. Может твоя жизнь просто пуста, может ты трава. Ну траву курю, да. Может ты пустое место просто. Может ты пустое. Вам Хотя черт. я действительно, что я действительно, ты, ты, так... ты, ты продал свою страну, ты нас нас продашь? Нафиг ты мне такой нужен? Ну, конечно, я всех продам. Нафиг? Я не продам, а брошу, брошу, заметьте, мне денег никто не дал. Нафиг мы с тобой вот это вот ведем душесчипательные беседы. Ты уже один раз предал, ты второй раз предашь. Мы тебя лучше э, на компост отправим. Пока. Ой, это потешайте свои влажные фантазии. Нет. Ревно.